Рад приветствовать! Что-то готово. Когда вот у вас перед вами вот это изделие, а суть этой печки, помимо того, что она дает много хорошего качественного пара, классного пара, что она в парилке будет выглядеть классно. Вот здесь еще будет бак из нержавейки, сзади декоративная каменка. Вот это является декоративной каменкой. Вот со стороны парилки парящийся наблюдает вот это сюда, здесь белый кварцит будет очень красиво, а сама каменка находится вот здесь. Эта печка обладает всеми теми качествами, какие все мои печки обладают. Дает много хорошего пара. Она красивая изнутри, не перегревает парилку, пожаробезопасная, стенки не нагреваются больше 250 градусов. И в общем классно. От банных процедур кайфуешь, когда вот попарился, пришел в комнату отдыха, и вот когда в комнату отдыха сидишь, отдыхаешь, вот это пламя вот здесь, оно из печи берет и поднимается вот здесь. Это такое классное зрелище. И вот просто ты дошел из парилки, расслабился и просто в восторге от того, как классно, какое зрелище от этого горения огня. Вообще потрясающе красивая печка. От нее будет заказчик получать восторг. В эти выходные будет монтаж. Если вы хотите хорошие классные печки, от которых можно кайфовать, получать восторг, заказывайте. Я вам сделаю классную печку.